Hyundai i30. Замена сцепления. Приехал на эвакуаторе. В таком состоянии. Вот. Ну, чтобы поменять сцепуху, надо разобрать пол машины. Или всю машину, всю подвеску. Такая вот красота. Тут неподалеку подрамничек лежит. Hyundai i30. Вот таким способом мы откручиваем шаровую. Только что приварили. Гайка на данной шаровой на 50. Ключа в наличии такого нету. Время позднее. Hyundai i30. Продолжаем откручивать гайку. Не гайку, точнее, а шаровую. План удался. Гайка, точнее, шаровая откручена. Продолжаем ремонт i30. На данный момент устанавливаем сцепление. И вот перепрессовали сайлентблоки. Почему поставили полик.